Здравствуйте, любители рыбалки! Сегодня я вам хочу рассказать о том, как я готовлю свои колокольчики. Вот есть два типа таких колокольчиков. Ну, с этим колокольчиком все понятно. Здесь есть резинка. Здесь в резинке мы делаем прорезь. Поглубже надо сделать эту прорезь. Теперь берем наш шнурок, привязываем. И привязываем здесь намертво веревочку. Отрезаю, заправляю. Так, теперь беру метра на два. Метра два отмеряю этой веревки. Обрезаю ее. И на конце привязываю вертлюжок с карабином. Зачем этот вертлюжок с карабином? Я уже в виде своих роликов показывал. Но сейчас еще раз покажу. Вот смотрите, вот вроде бы у нас какой-то или стоит тычка, на которой лежит удочка, или сама камыш. Просто берем, обхватываем и просто его закрываем и натягиваем. Очень даже получается легко и просто. Так, теперь есть у нас вот такой вот колокольчик. Чтобы такой колокольчик соединить с обыкновенной прищепкой, при помощи этой прищепки мы будем крепить к леске, нам необходим такой инструмент, как заклепочник. Ну, естественно, заклепка. Заклепку в данном случае беру 3,2 миллиметра. Возьму под нее шайбочку и шайбочку чуть побольше диаметра, чтобы хорошо держалась. Далее. Так, соединяю. У меня немножко не получается. Вот это закругление мешает. Я его отрежу. Вот так вот отрежем его. Так, теперь. Ну, теперь хорошо становится. Так. Но надо сначала крупно поставить, чтобы она не провалилась, не дай бог. Теперь взять мелкую поставить. О, вот так. Теперь заклепываю это дело. Так, заклепочник нам больше не нужен.
Вот такая у нас получается классная конструкция. Теперь привязываем веревочку нашу. Лучше, наверное, вот сюда, к нижнему кулечку. Завязываем ее. Оплавлю, чтобы никому ничего не мешало. И теперь набираю те же самые 2-2,5 метра. Все достаточно. Вертлюжок. Все. Вот на рыбалку подготовил 2 колокольчика, которые мне не хватало. Теперь, если веревочка длинная, можно немножко ее подмотать и на удовочку набросить. Все. Так, теперь сматываю веревочку полностью до конца. Беру вот такой пакетик. Защелками. Все. Вот они, 2 колокольчика, которые готовы на рыбалку. Все, будьте здоровы, ни хвоста, ни чешуи.